или пивко. Пепси-кола. Американская. Понятно. Вкусная. Ну, пепси-кола. Вкус детства. А, понятно. Есть такое дело. Ну, а как иначе? Помним. Естественно. А, вы из Германии. У меня написано Россия почему-то. Ну, а с Германией ты как усек? Так как там? Да, есть такая, ну все, никаких проблем. Я вспомнил, есть такие люди. Программа у них такая, распознается. Это просто И, при, это просто э, этот, как его, приложение к Google, к Chrome, расширение. Понял, понял. Я Германия, да. А так я родом Россия, угу. Алтайский край. Скучаете знаю, по Россиюшке. Ну, конечно. Дела. Алтайский, Алтайский край. Я помню, как Жириновский нелицеприятно высказывался о жителях Урала. Алтая. ужас, какой мерзкий человек, неприятный, да? Ну, как говорится, у каждого свое мнение. Ну, вот видите, он <говор> умер, и, и все, умер, и, и нет его больше. Ну, это так. Ибо, как говорится, нефиг. А я откуда? Я из города героя Белгорода. Понятно. Евдок... Евдокимова помните? Ну так это же не из Белгорода. Нет, Евдокимова не... помните? Ну помню, помню. Был такой юморист, вот потом стал его, губернатором. Да, а вот по... видишь, какая судьба у него тоже раз и все, и готовый. Так он же был Нет. приличный человек, в отличие от Жилиновского. Да, отлично. Это, это да. Власть не любил. Ну да. А он... Поэтому, может... Поэтому может быть и. А у нас же знаете, как, как относятся к людям, которые власть не любят. Ну, это так. Зараза. Комар, представляете, как гад. Ой, да не говори, у нас ночи тоже. Жара это стоит. Комары ночью не дают покоя. В Германии жара. Ой, да я, я вот 23 года здесь живу. Угу. Я первое лето такое жаркое вижу. А вот такая штука, что в Германии не продается, вот такая вот. Так, а это что такое? Это от комаров. А, нет. Да все, я сетки повешал на ночь и все. Да все не на... то вы вешаете. Надо было Путина, пока в России жили вешать. Не то вы вешали. Ну, а что? Путин как Путин. Ну как, как Путин? Как Путин. Вот именно одно слово. Белгород бросил на произвол судьбы. Курск бросил на произвол судьбы. Разве ну, же это руководитель страны? Поправят, поправят. Так никого ж не останется. Что ж поправят? Ну, раз, такая, раз такое дело идет, конечно, может пропадет. конечно, да. все пропадет. Даже сомнений никаких нет. Да. Россия побеждала только когда у нее в союзниках Британия была. А сейчас никакой, видите, Британии нет. Да и более того, соседи наши, украинцы воюют против нас, а не за нас. А когда они за нас воевали, мы побеждали. А когда против нас что-то как-то не получается, половиной года, 200 метров. Они вот за две недели взяли тысячу квадратных километров территории, а мы за полгода пятьсот. И что, поправят? Ну, поправят, поправят. Повесят сначала где-нибудь там на э, виселице и будут поправлять, как, пока он будет, будет ну, в, в облу превращаться. Вот так поправят, конечно, я думаю. Как будет, так и будет. А вы что считаете, что э, Владимир Владимирович достойный э, человек, да? Очень хороший. Очень хороший. Только живет долго. Ну, Один Единственный минус. Человек-то хороший, только живет долго. Ну, а что сделаешь? Раз... Ну как Табачки что? Баим. Ну что, вы не знаете традиции нашей страны? Ну, чё? Табакерки, ну, шартики. Хочешь... Ну а что, ты хочешь сказать, что... Если он 70 лет прожил, надо подыхать, что ли, что Ну, зачем прямо вот подыхать? Ну, вот прям такие грубые слова. Ну, умирать, ну, Правильно, на вздернуть, на рее, как у в это заведено. Он же шлихой пират, там, амфора с дна доставал, со стерхами летал. На его, на рей. Ух ты, какой здесь. А как иначе? Как этот, жесткий, как этот жесткий. говорил, э -э Женечка Пригожин, вот. Где боеприпасы, понимаешь, Шойгу, Герасим? А если этот старый пердун, вдруг сумасшедший, что мы делать будем? Вот же человечище был. Так нет же. Ой, у всех свое мнение, это точно. А вы смотрите наши новости? Ну, я в основном вот тут вот э, нахожусь в планшете. Угу. Ну, жена смотрит новости, все. Телевизор у по-русски да? У вас телевизор по-русски говорит, да? Да. То есть российское телевидение смотрите. Смотрю, все. А мы все по-русски живем. А давно пенсионер. живете в Германии? 23 три года. Двадцать года живете в Германии. А язык знаете немецкий? Не, я не очень. А вы пенсионер ну, могу, могу общаться? Вы, ну. вы пенсионер? Ну да. А жена? Тоже пенсионерка. А дети тоже в Германии живут? Да. Ну да, вам-то хорошо, ваших на фронт не пошлют на мясо. Вам хорошо рассуждать. А что же вы будете делать, если вдруг российская армия дойдет до Берлина? С летами встречаемся. Будем, пом будем помогать. Кому? Российской армии? Ну, а кому? А вы гражданин какой страны? Обоих. Обеих. Да, обеих. И России, и э... да, да. Двойное гражданство. А помогать будете России? Ну а как? Ну не знаю, живете этого в Германии почему-то. Ну, я же русский. Партизанить будете? Ну естественно. Но вы человек очень положительный во всех отношениях, я смотрю. Ну главное, чтобы не Путин. Ну России можно. Ну, никаких проблем. А как с вами связаться? Зачем? Ну, в случае, если Украину мы все-таки сможем одолеть, мы же дальше пойдем, а там Польша-то 400 километров, а дальше уже вы. Придется же помогать, партизанить. Но мы ж партизанить партизани будем. Нам же нужны свои люди в Германии. Никаких Н... проблем. А тут, если только... А, ты вон про человека. Ну, конечно. Надо же на кого-то положиться. С кем-то на связи ходить. И если только как Украина падет. Как, ну, падет, как, можно падет. Ну, упадет, да. И, и дальше, дальше все задницу прикроют. И, и даже слова про Россию не скажут. Так я же говорю, надо же, чтобы нас кто-то в Германии встретил с цветами, с караваем. А, а зачем? Они не пойдут сюда. Ну как? В Россию. Россия, ну, как сказал Владимир Владимирович, который, кстати, вам нравится, а мне нет. А мне нет. Я имею... Границы я России имею... не заканчиваются нигде. Я имею в виду. Да, ну, это брехня, это все. как-то брехня, я, я слышал говорю... сам. Ну, это разговоры, это так. Ну, разговор, разговоры, разговоры, а с, с Украиной воюем. Россия, Россия никогда не пойдет куда-то в Европу. В смысле, а Украина? Да, Украина это козлы. Ну может и козлы, но это же Европа. Ну, как чего? Ну, Европа. Ну конечно. А же, нахуй Европа? Когда она была. Чё, в Европе? Чё, чё, чё ты другаешься? Ой, извини, вылетела. Когда она была. Ну ты Европой? карту Европы смотрел. Она аж до Урала, я тебя удивлю. Да, и это фигня это. Ну как географию. это их фигня? Отменим географию, что ли? Ну, что ты хочешь сказать. Россия Европа что ли? Ну конечно что? до Урала Европа, а как иначе? Что Азия ну, что? Ли? Это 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 уже старинные еще российские мерки. В смысле? Ну география же никто не отменял. Никто да. Ну до Урала Европа. Но, но... Ну, Украина не в Европу. А, Украину выкинули из Европы. По поменяли географию. Ну конечно, да, нахер она нужна. Я понял тебя. Ну хорошо. А ты как, а ты не хотел бы переехать назад на родину все-таки? Чуть там вот среди врагов-то живешь? Ну как тебе сказать? Ну, я все потерял, во-первых. Как это потерял? Ну, сейчас у меня пенсия какая? Не там и не тут. Ну. Ну я сейчас туда, в Россию приеду, я бы с удовольствием приехал. Ну, И, ну, ну. Так ну, продай все надо. в Германии. Представляешь, какие цены? Купишь себе избушку на Алтае. Ну что это? Не понял, не понял. Ну, цены-то в Германии на жилье, какие сумасшедшие. Продай все к чертовой матери, давай на Алтай, купишься. Э, я живу в квартире, я ее снимаю, я. Покупать я и не собирался и не собираюсь. Ну. Живу в вот в такой квартире. Но ну, она а утаяла. У тебя осталось жилье? Нету. Как нет? А куда оно делось? Ну я, ну, я его продал. А зачем? А он? ты говоришь потерял? Я имею в виду, допустим, я сейчас приеду. Ну пенсионер я. Ну. Что с меня толку? Ну, ну пенсию 15 будешь 15, получать. 15, 15 тысяч. Ну сколько есть, столько и будешь. Это же Россия. Не, но а, там, в, рай, в э... шалаше. Ну это же родина. Тут... Ну давай косточки будут греться на, на родной земле. Ну ты вообще, в... ты... ну как ты как живешь в окружении людей, которых, ну, которых считаешь врагами? Ну как так можно? Да почему я их врагами считаю? Ну ты же сказал, что Маме будешь идем... поддерживать Россию, когда придем мы. Не, ну, если она придет, ну, сюда, если, то, конечно, придет. Ну придет, помогу. Правильно. Чем смогу. Правильно. Ну, так а зачем ты мучаешься там? Ну, сейчас. Ну, ты вот сейчас вот какую-то фигню. Ну, приеду я сейчас туда. Во-первых, квартиру мне надо купить. Так это же родина, понимаешь? В поле каждый колосок. Ну, что ты вот херню это... Я вижу, что ты терроризируешь. Терроризируешь. Я просто... Я искренне не понимаю, как можно жить в стране, если ты любишь Россию. Зачем же себя терзать? Лучше же приехать, а чё? лучше же приехать а на чё? родину а чё в ми... и жить в на родине. Нет... В мире нет людей таких, что уехали в другую страну и живут там, и что тут такого? Не, не, ничего. Но они же не, не, не кричат, что будут встречать а оккупационную а армию пришёл, России. Что с а цветами, чувствую? да, ты говоришь, буду помогать, встречать с цветами оккупационную армию России. А Россию? ты знаешь, вот, вот сейчас я тебе скажу. Не надо, вот, ты не нет, удруждай я себя. ничего не я скажу тебе честно, угу. если только Россия сюда сунется, ну, ну допустим, 77% руки поднимут и будут хлопать в ладоши. Ты знаешь, я уже когда-то это слышал, вот у меня до Харькова здесь... 70 километров всего. От Белгорода до Харькова всего 70 километров. Так вот, от границы до Харькова примерно 30-35. Так вот, мы уже два с половиной года идем эти 35 километров. Что, сильно они в ладоши хлопают нам? Так слушай, это же не захватческая война. А какая? Ну, просто. Просто война. Как это? Просто И... война. И... Не захватческая. Не, 14 люди-то в 2014 году что-нибудь там творили? Где? Сами себе. Ну. ну а что мы в 1993 году натворили? Сами себе. Ну, Белый дом расстреляли из танка. Ну и что? В смысле? То есть нам можно, а им нельзя? Двойные стандарты, батенька. Ну, ладно, Ла... короче, ты... Ла а что ты материшься? Душу, да я не матерюсь. Я же я ни одного честного. матерного слова не я сказал. Ты, я, ты, я, я согласен, что ты... Но ты такой умный. Раз разве утка, это плохо? Только, только отруби То, не Понимаешь, как бы, в чем беда? Да То ты, в нашей стране могут человека, называя умным, оскорблять. Только в Россиюшке, матушке, э, слово умный может звучать как як образа какая Ну нібито умний це погано. Ой, дикі люди. Дикі люди. Що ж тут скажеш? Так він любить Росію, так, а їхати не хоче. Ну що ж ти тут зробиш, а?